Предлагаю вашему вниманию отопительно-варочную печь-камин Везувий ПК-01. В максимальной комплектации печь имеет чугунную варочную поверхность и теплообменник из нержавеющей стали толщиной 2 мм, который можно использовать для нагрева воды для бытовых нужд, а также немного для отопления. Итак, об отличительных особенностях этой печи. Во-первых, печь изготовлена из котловой стали 0,9 Г2С. Топка футирована шамотным кирпичом от прогорания. Имеется дождь печных газов. Полноценные чугунные колосники во всю поверхность дна печи. У печи есть регулировка подачи воздуха, которая позволяет использовать ее как в обычном режиме, так и в режиме длительного горения. Газоплотная дверка с жаропочным стеклом. Еще одной интересной фишкой этой печи является возможность подключения к ней вентилятора. Отверстие для вентилятора находится в задней нижней части печи. Подключив вентилятор, вы сможете буквально в турборежиме нагревать свое помещение. Эти и другие интересные и эффективные печи вы можете приобрести у нас в магазине Парк Горького по адресу город Бор, Первомайская, 10А, телефон 8 903 044 0808. Ждем вас!